А сегодня плохо. Вау. А, Видишь, какой красавец есть. Сейчас... сейчас именно си... не Он осень, летом он не уже... будет. На резиновой лодке все время. Летом хорошо таранка и шла, а сейчас бычок идет. Ну, сегодня день, день, весь северный ветер. Очень плохо ловится. И сколько у вас уже это хобби, сколько роков? Чем... Ой, с детства. Да? Я вырос здесь, в этом море. Дякую. Ходим море, вес... да? Да, весной ходим, бычок у нас очень хорошо, даже на пустые крючки, вот чуть ли не голые мясо обычно. И когда вот он обглотает его, они прям вот, можно сказать, один за одним. Весной, вот, когда начинается у них нерест, мы часто, муж, ребенок и я, и мы вот выходим, людей здесь много на камнях. Это вот так вот, что прохладно, а так много. Да, интересно да. очень, очень интересно. Даже вот мы женщины, муж другой раз на работе, и мы собираемся, подруга говорить, пойдем со мной. И мы пойдем, она с детем, я, и вот это станем. Интересно очень. Да. Здрасте. Здрасте. Радио Свобода. А вы в море заросли? А скрыли? что сказать? Да не, мы вот тут встанем. Встанете? Пару бочков поймаем. Ага. На жереху хватит. Не, мы не воюем. Не? Мы за мир во всем мире. И за то, чтобы все страны объединились на земном шарике, чтобы не было границ. Ага. Понял смысл? И ну так на... так же ж не получается, вот бачите. А вот не получается. Россия ж на нас ну, пришла вино. Вот ну, смотри, вот смотри. Вот, Украина, Россия, Белоруссия, Франция, Англия, Италия, Греция, Бельсия, навигайте границы. Сделай, чтобы границ не было. Хочешь сидеть в Грецию, хочешь сидеть туда. Я, например, никуда не хочу, я тут родился. Вы понял.